Новий день триває, як і обіцяли, прямо зараз до нашої студії завітала Наталія Фурманова, організатор Вінницьких днів моди. Вітаємо вас у нашій студії. Це вже такий традиційний фестиваль, можна сказати, який проходить два рази на рік у Вінниці. Всі вже знають, що Вінниця, можна сказати, така столиця Вінницьких дизайнерів. Що буде цього року? Я знаю, що цей рік трошки відрізнятиметься від попередніх. Чим саме які родзинки і та, власне, як це все буде проходити? Но я рада приветствовать всех телезрителей и, конечно же, рада, что мы не отменяем это действие. Это э, праздник моды, я считаю, и для нас, и для венечан, и для дизайнеров. Опять же, мы поменяли локацию, мы, мы очень любим перемены. Э, в этом году у нас будет... Э, Примерно, еще не точное количество, но около 17 показов, а, и все дизайнерские показы. Обязательно мы в этом году ввели автопати, потому что хотелось бы, чтобы люди не только увидели, но и обсуждали показанные коллекции, и сумели в непринужденной обстановке это сделать, и дизайнеры могли расслабиться, отдохнуть. Ну, я думаю, что и моделям тоже нужен отдых после тяжелого рабочего дня. Можна по праву сказати, що Вінниці чи не єдине невіданому місті в Україні, не досить великому, можна сказати. Відбуваються взагалі такі покази. І те, що з кожним роком все рівень підвищується, і постійно щось нове туди надходить, наприклад, як автопаті, так, розкажіть, будь ласка, можливо, не всі просто знають, що це. Но ну, автопати это обязательно, есть, это да. Я думаю, что это необходимо, потому что э, автопати это вечеринка после непосредственно после показов, да, где э, дизайнеры могут отдохнуть, где э, дизайнеры могут получить какие-то э, отзывы о своих э, коллекциях, где э, клиенты, которые были на показах, могут тоже с ними переговорить, общаться не кулуарно где-то там э, а живу, не, мельком, да, мельком две минуты как обычно происходит, потому что дизайнеры торопятся сложиться, уехать, отдохнуть, люди расходятся, потому что следующий показ, и хотелось бы просто впечатлений. И мне, как организатору, бы хотелось каких-то отзывов, и дизайнеру, я думаю, за свою работу им бы тоже хотелось получить -то, какую-то информацию, да, сколько понравилось, не понравилось. Ну и отдых, самое главное, потому что и модели очень устают, они целый день проводят в помещении, в закрытом помещении, они не имеют права выйти, и очень сложно и они тоже должны отдыхать, потому что напряженные будут 4 дня, очень напряженные. Тобто, це, в принципі, така вечірка, так? Ти можеш да. поспілкуватися не лише з тими, хто працював, але все-таки з гостями також. Конечно, конечно. Тобто Гості, всі? Конечно, будуть у всіх, всі, у кого будуть пригласительні на руках, так, да, всі мають право, конечно, посвятити вечеринку, І всі, хто, конечно, не присутствував, тож имеють право прийти на цю вечеринку. Так, це таке цікаве нововведення. Принаймні, ми ем, вже ще не говорили, що у великих містах так відбувається часто, Вінниця, Вінниця ж не Досить велике місто, але вже стабільно проходять такі фестивалі, і 17 дизайнерів, 17 показів. Це все ж таки рівень. Вже які дизайнери братимуть участь цього року? Які дні відведені саме на для цих показів? Показы пройдут 29, 30, 31 октября и 1 ноября. Соответственно, это будет четверг, пятница, суббота, воскресенье. Дизайнеров будет много, большое количество. Участвуют все, практически все дизайнеры в городе. Но я вам скажу больше, что по моей информации, это половина дизайнеров, которые участвуют постоянно, и есть еще молодежь, которая подрастает, они присматриваются, есть желающие, которые в этом году осенью хотят просто посмотреть и весной участвовать. Я думаю, что весной будет больше количества показов. Стабильно Света Таренчук, Саша Очередный, торговая марка ДС, Наташа Горбанос, Все, очень много это перечислять. Все, я думаю, что информацию можно найти и на Фейсбуке, и ВКонтакте, в группах. Пожалуйста, будет обязательно страница отдельная, где именно Винницкие дни моды будут освещены и будет расписание. Но расписание сейчас можно найти уже в социальных сетях. Я думаю, что социальные мережи в этом малыше допомагают. Сколько лет отбывается показы в Винниці? Я боюсь що лічно я цим займаюся з 2002 року. Тобто, все ж таки за цей час є певні свої, мабуть, і пабліки і наробітки, інформаційні портали, де можна все ж таки це знайти. Цікаво ще те, що це відбувається в Вінниці не на комерційній основі. Тобто, фактично, всі бажаючі можуть потрапити на дні моди. Це вже певна культура в Вінниці? Чи як це можна окреслити за цей період з 2002 року? Мне бы хотелось перейти на коммерческую основу. Знаете, Анечка, не, не, потому, не для того, чтобы деньги заработать, а для того, чтобы большее количество людей а, могло прийти на это мероприятие. да, Потому что а, дизайнеры занимаются распространением своих пригласительных самостоятельно. То есть это какой-то узкий круг людей. Я не знаю, получится ли в этом году. Я планировала на весну точно продавать билеты. Это какая-то будет такая минимальная стоимость, да, чтобы просто люди могли а, попасть на мероприятие и получить удовольствие. Потому что дизайнера. Конечно, так? конечно, угу. потому что э, в Киеве, вот смотрю, что в этом году, по-моему, они не продают билеты. Э, год назад я видела, что да, продаются билеты, выделяется часть э, каких-то билетов от дизайнеров, которые продаются. Мне бы хотелось тоже это попробовать. Э, может быть, они отказали, у них что-то не получилось. Пока я не попробую, я не скажу, надо или не надо. Но, по моему мнению, это необходимо. Потому что, ну, знаете, как. Эм пускать рекламу, и человек видит и не может попасть, Но ну, я считаю, что это издевательство над людьми, потому что э, ну, хочется попасть на такое мероприятие, тем более, что это недорогое мероприятие, не мероприятие для избранных. Это праздник моды, и каждый хочет знать о тенденциях, о направлениях, что изменилось, что сегодня модно, какие есть у нас вообще дизайнеры, и люди иногда удивляются, что у нас есть дизайнеры в городе. Вот, и, наверное, моя задача все-таки показать людям, что несмотря ни на что, знаете, что бы ни происходило в стране, мода всегда остается модой. Да? Сколько бы войн в мире не было, сколько бы ни происходило, заметьте никогда, мода всегда была, оставалась модой. И это вне политики. И хотелось бы, чтобы у людей был хоть какой-то праздник, и наша Винница ничем не отличается от больших городов, чтобы мы могли похвастаться. Я думаю, что мода действует на такой стан души. Я размещу что в планах сделать его больше так? Это фестиваль моды. Чего-нибудь какие-то радужки? какие-то сюрпризы? Пока я не знаю, дизайнеры скрывают от меня это лично. От... сам? Да, от меня лично пока это скрывается. Я буду знать, видимо, это позже. От меня нет, от меня обычно должна быть, наверное, самая главная изюминка — правильно организовать мероприятие, чтобы людям было комфортно, удобно и красиво. Что придумают дизайнеры? Ну, я думаю, что на то она и изюминка, чтобы оставаться вот э, до последнего, чтобы никто не знал, что же это будет, преподнести сюрприз какой-то зрителям, да. Крем дизайнеров, я так разумею, что будут еще э, выставка, так, да? Крем дизайнеров, что можно еще побачить на выставке? Выставка пока будет небольшая. Я думаю, это э, те люди, которые непосредственно обратились ко мне и захотели выставить свои шоурумы. Э, да, будет несколько торговых марок. Я пока не буду озвучивать, потому что нет стопроцентной э, уверенности, и люди не подтвердили. То есть они пока предлагают свои услуги, будут или нет, я думаю, что лучше прийти посмотреть. То есть это будут те, кто и 100% будет, это э, наш производитель, причем здесь в Винской области, кожаные изделия, э, кожаные изделия это кошельки, портмоне, мужские женские аксессуары. Кепки, это, да, аксессуары, такие да. очень интересные, очень профессиональные, духи и торговые марки и вино, по-моему, это то что, то, что подтвердили. Пока точно. Ні, ну то тобто, щоб не розстраювати лишній раз зрителей, не хотілося б да, давати сложну інформацію. Так, до цього, мабуть, ставляться ще також забережністю, адже в принципі в Вінниці це теж якби в новинку, так? Це так можна сказати, проба пера буде. Але все ж таки, взагалі в інших містах, практикується такий формат шоурумів. Наскільки в Вінниці це доречно? Ну, наскільки люди на це йдуть, і чи буде це можливо в майбутньому? Я думаю, да, и я бы хотела приглашать партнеров, людей, которым это интересно, поучаствовать в таком формате мероприятия, потому что очень большое количество людей приходит, и им интересно. Есть место, есть время посмотреть, есть время предложить свои какие-то не знаю, скидки, свои новые презентации. Вообще шоурумы для меня больше это как для дизайнеров. Я который год пытаюсь уговорить их поставить шоурумы, потому что объясняя это тем, что не каждый может позволить себе новую коллекцию. Да, обычно выставляются новые коллекции, как в больших городах, выставляются, проходят показы, и дизайнеры выставляют свои новые коллекции. Но я им всегда говорю о том, что может быть у вас что-то осталось из старых коллекции, ну, вы можете их продать, освободить место. Люди, уже будет не та цена, люди с удовольствием купят вещи от а дизайнеров, которые они могут себе позволить. Это на самом деле, очень интересно. Пока дизайнеры думают, очень долго думают, но я думаю, что, знаете, как вода камень точит, и просто, если хотя бы один дизайнер решится и увидит, на что есть от этого какой-то прок, я думаю, что… Буде більше. більше. Це і до нас, так, нове що Це взагалі європейська практика. Ви особисто десь же порівнювали можливо, проведення там, днів моди, чи в інших містах, чи в інших країнах, чи ви на щось рівняєтесь? чи все ж таки Вінниця – це щось таке окремо і підлаштоване під формат нашого міста? Ні, ну обязательно, що дні моди, звісно, вони адаптуються під мірис, в якому ти живеш. Звісно, я сравнюю завжди, як говорять, моніторію, що да? проведено. Проходят в других городах. Да? Это не очень много, я вам могу сказать, Янечка. Это, ну, естественно, это Киев, Одесса Харьков, а Днепропетровск, такие. Да, угу. Днепропетровск. Раньше и в Донецке были очень хорошие показы. Но я вам больше скажу, что количество именно местных дизайнеров а, у нас больше всех. То есть в основном большие города они работают по приглашению, то есть приглашают дизайнеров с других городов. У нас же 17 дизайнеров ⁇ это наши дизайнеры, это не приглашенные. И если, дай бог, у нас все пойдет хорошо, естественно, я буду приглашать дизайнеров из других городов, и я надеюсь, что из других стран. Мне бы этого очень хотелось. Несколько лет назад вы мали такую практику, так? До нас произвели из других мест, из Львова, и уже были такие пустыни, отвидывающие. Почему в этом году все-таки вы решили сделать больше для виночеан? Дело в том, что... Мне бы хотелось показать высокий уровень. То есть я не могу пригласить людей на не очень высокий уровень. То есть, понимаете плохо мы всегда успеем сделать. Знаете, хотелось бы хорошо и на это пригласить. У нас единственная проблема, которую мы пока не можем решить, это постоянное помещение. Это очень сложно. Мы каждый раз, я не знаю, где будет проходить. Я не знаю, в каком формате будет проходить. И что я могу предложить дизайнеру. Поэтому, наверное, я не приглашаю пока других дизайнеров, пока не будет какой-то стабильности, и мы не построим или не найдем помещение, где это будет стабильно, и я смогу предложить конкретное что-то дизайнерам, которые смогут приехать. Каким чином побудованный расклад показ? Даже там будни дни преподает такой, че все люди смогут потрапать, и такой, что Я думаю, да, мы обычно в будни мы ставим это вечерний, это немного, это обычно три показа, 6, 7, 8 часов вечера. А в выходные дни мы примерно начинаем с трех часов дня, когда, ну это выходные дни, я думаю, что люди уже смогут спокойно прийти. В будни, да, мы ставим на вечернее время, чтобы все могли спокойно после работы. Приехать, расслабиться, получить какой-то позитив, не знаю, выпить бокальчик вина и получить удовольствие от того, что будний день закончился вот так вот ярко. Щонайменше естетичне задоволення, як краси бути в курсі тенденції Вінницької моди. Я знаю, що також цьогоріч, так як в нас багато вже дизайнерів в Вінниці, вони вже працюють багато років, будуть дизайнери, які працюють не лише на Вінницю, не лише на Україну, але й за кордон. Наскільки це буде можливо, блоками, чи ділилися дизайнери по рівнях, коли складався графік, чи все ж таки всі між собою товаришують і немає значення все ж таки? Анечка, розкрою секрет це найболізнініший вопрос. сказала, что на следующий год мы просто будем, наверное, проводить жеребьевку, потому что, но я безумно люблю каждого дизайнера, но для меня непонятно знаете, выбор, хочу только в субботу или хочу только в субботу. Это дизайнера. Да. да, пока это да. Но мы тогда ущемляем права других дизайнеров, да. И в Киеве, например, никто об этом, никого это не интересует. Будни, будни. Я считаю, что если я люблю дизайнера, да, какого-то, мне все равно в какой день это проходит. Я все равно приду и буду смотреть. Будет это будни, надо ли ехать в Киев, надо ли ехать на другой край земли. Я все равно поеду смотреть этого дизайнера, потому что мне это интересно, да. Но пока пока вот так весной видимо уже будем проводить жеребьевку, я думаю что просто будет большее количество людей. Я надеюсь на это и Скорее всего, что будем пока делать жеребьевку, чтобы не было каких-то приоритетов. А быть, який подел так на новочки або на больше таких. Нет, я считаю, что это неправильно. Ты Но знаете, Анечка, новички в чем? Первый раз участвуют в не модуль ведь многие дизайнеры э, приглядываются, они могут работать много лет. Э, быть в, этом, в этой области там, не один десяток лет, а первый раз участвовать в Винских днях моды. И назвать их новичками я не имею права. У них есть определенный опыт. Поэтому э, нет, я считаю, что у нас равные условия на всех. Нет любимчиков. У меня, во всяком случае, знаете, я считаю так, нет любимчиков. Э, это работа, и все должны, у всех должны быть абсолютно равные условия. Чтобы организовать такие умовы, нужна обеих команда. Кто помогает вам что вот эти дни моды? Но ну, это болезненный вопрос на самом деле. Я думаю, что я его решу, я не буду раскрывать эту тайну. Я решу эти вопросы к весне и наберется команда и тех, кто э, хотят этим заниматься, кто этим болеет, кому это нравится. Пока это все сложно, но ну, я думаю, что мы справимся и все будет хорошо. Особенно вы уже много лет занимаетесь самой этой делой. Какую перспективу вы видите? Как вы ви видите? Бачите... Ріст можливо наших дизайнерів, розвиток, адже все змінюється у світі кожну хвилинку, і вже можна відстежити. Мабуть, ріст наших вінецьких дизайнерів, як вони змінювалися, що змінилося взагалі? Чи можна це? все таки анализ такие власти. Можно. Дело в том, что, знаете, я всегда вспоминаю, у нас недавно был показ Андреа Тана, когда он приезжал в Венецию, и мы с ним встретились. И я говорю, вы знаете, Андрюш, дело в том, что я настолько давно вас знаю, я была на первом показе Андреа Тана, Тогда мы поехали всем агентством, участвовали в показе Саша Чередного, и тогда они оба выступали как молодые дизайнеры. Дебютанты. Дебютанты, абсолютно. Я помню эту коллекцию, это незабываемая коллекция, которая производит впечатление именно как для дебютанта. Да? Сегодняшний уровень, Андрюш, совсем другой, конечно, это шикарные коллекции, это все. И наши дизайнеры точно так же меняются год от года. Они растут, это требование не только моды, я думаю, что и клиенты становятся требовательными, они хотят что-то новое, что-то модное. Они тоже следят за этим всем. Что до развития, конечно, есть много нюансов. Мне бы хотелось бы, чтобы наши дизайнеры могли выехать за, за границу, показать свои коллекции не только в Виннице, да? не только в Украине, чтобы это было доступно для них, чтобы они могли развивать свои сети магазинов. Да. Для меня большой пример — это Володя Подолян. Ведь мы начинали в том же 2000 году, участвовал у нас, и знаете как, теперь до этого уровня даже мы допрыгнуть не можем, потому что э, сумасшедшая популярность, магазины по всей Европе, он большой умница, большой человек, я очень люблю, уважаю, и э, вот я хочу, чтобы вот так вот я наблюдала за дизайнерами по Фейсбуку, где они, что они, что с ними происходит, где коллекции, то есть это очень интересный процесс. Здесь можно совершенствоваться бесконечно. Это та категория, та работа, которая, от которой ты получаешь удовольствие и можешь совершенствоваться до бесконечности. Я думаю, что удовольствие отримать вы, как организатор, чтобы безпосередньо вы с этим стыкаетесь. Чи важко организовать творчих людей? А же дизайнеры — это все-таки такие люди с характерами, у них свое бачення. И объединять всех, я считаю, что это большая работа. Да, да, но я их очень люблю, они все разные. И я их очень хорошо понимаю, потому что они творческие люди. И это труд огромный создать коллекцию, вложить в нее душу, средства. И я всегда говорю моделям о том, что ни одно неловкое ваше движение, и вы можете испортить всю коллекцию. Здесь, знаете, союз всего, да, знаете, такое моделей, организаторов, непосредственно дизайнеров очень мне с ними, мне с ними не тяжело, нет, я безумно их люблю, мне с ними очень легко, потому что я знаю, что, знаете, как только улыбкой и лаской можно с ними договориться. Сипит хит вы, да, просила. да, потому что, ну, спорить бесполезно, я понимаю, что они занятые люди, я, я прекрасно понимаю, я видела, как люди нервничают за кулисами, то есть я это вижу все изнутри, я понимаю, что это для них не просто показ, они к этому относятся точно так же, как и я, это такое таинство, действия когда они очень волнуются, как они расслабляются, когда проходит этот показ, я получаю от этого огромное удовольствие. Если я вижу улыбка на лице, значит и у них все получилось, и у меня все получилось. Поэтому за кулисами, когда они начинают нервничать, и я просто беру эту функцию на себя, забираю вот эту всю энергию плохую на себя и говорю, что все спокойно, все хорошо, я буду сама выпускать, я буду, вы, вы только стойте рядом, помогайте, получайте удовольствие. Редко, когда дизайнер сидит, смотрит свою коллекцию, я не помню на своем веку такого. Ну що ж, я думаю, что все глядачі смогут долучитися до цього таїнства, також э, співпереживати нашим дизайнерам и все-таки зможуть потрапити все бажаючі на показы. Э, від вас сколько побажань для наших глядачів. Я бы хотела пожелать э, не расстраиваться на том, что осень. Осень – это такая пора э, новых начинаний, когда Жара закончилась, когда люди могут вздохнуть. И выходите на улицу, гуляйте. Вот это шуршание листьев, это так, знаете, вот по-другому. Вот только украинская мова, можно сказать, надыхая да, на что-то такое огромное. Потому что как только наступают холода, люди сжимаются, закрепощаются осень совсем другое. Это новое творчество, это новые идеи. Я бы хотела, чтобы люди больше улыбались. Знаете, Анечка, Винница — тот город, который улыбается. Нет опущенных глаз, нет расстроенных лиц. Я получаю удовольствие от того, когда я возвращаюсь в родной город, и я вижу эти искренние лица, искренние улыбки. И я хочу сказать, чтобы венечане никогда не упускали возможности улыбнуться друг другу. И, знаете, в Европе незнакомые люди всегда здоровається і желает друг другу доброго утра, хорошого дня. Я желаю вам доброго утра, хорошого дня і щоб у вас все сложилось в тижні. І хто знає, можливо, дійсно від цього побажання і в когось народиться нова колекція. Дякую за такі побажання, дякую, що завітали до нашої студії. Ми ж бажаємо вдалого проведення фестивалю. Ну і звісно, щоб усіх глядачів, хто бажає, міг туди потрапити. Нагадаємо глядачам, що у нас гостям була Наталя Фурманова, організатор Вінницьких днів моди.